молодых и зеленых, когда в дом на заре постучала беда. Время выбрало их, молодых от которых все зависело там, где гремела война. Разве можно забыть полыхавшее небо, озаренные пламенем ночи и дни, погасить тот пожар, превратив его в небыль? Только те и смогли, кто в огонь тот пошли. От полей Подмосковья и стен Ленинграда, от великой реки Сталинградских твердынь прошагали солдаты дорогой ада, мстя за Курск и Смоленск, за Орел и Хатынь. И теперь ветерану ночами не спится, он друзей боевых вспоминает своих. Молодые, простые, красивые лица, что ушли в небеса, боги выбрали их. Нет, нельзя их забыть, говорим мы с любовью им, за родину павшим, но вечно живы те простые слова, что написаны кровью на дорогах войны. Память светлая им, память вечная им.